Чем могу помочь? Клей! Мама, беги! Беги! Клей! Клей! Привет, друзья! Меня зовут Олег, и вы на канале Киногост. Личное 2009 года Personal Effects американская драма режиссера Дэвида Холландера по рассказу Рика Муди «Особняк на холме» с Эштоном Катчером и Мишель Пфайффер в главных ролях. Картина личная с участием Эштона Катчера и Мишель Пфайффер сразу вышла на носителях в 2008 году, миновав прокат, но тем не менее получила немалую популярность среди простых зрителей. Прекрати плакать. Чтобы быть с ним в болезни и здравии. Согласна. Объявляю вас мужем и женой. Можете поцеловать невесту. Какая же я дура. Фильм личный, актеры и роли. Эштон Катчер, Уолтер, бывший борец. Мишель Пфайффер, Линда, распорядитель в общественном центре. Кэти Бейтс, Глория, мать Уолтера. Спенсер Хадсон, Клей, глухонемой сын Линды. Джон Манн, Хэнк, руководитель группы психологической поддержки. Дэвид Льюис, Брайс, бывший жених сестры Уолтера. Сара Линд, Энни Блаун, сестра Уолтера. Алиса Скавбай, Бет, племянница Уолтера, дочь Энни. Алекс Паунович, Том, подозреваемый в убийстве сестры Уолтера. Я цыпленок. Цыпленок, который стоит у мегаптицы. Значит, это я тебе сегодня сказала, отвали. Извини. Ничего. Эштон Катчер учился в университете Айовы на инженера-биохимика. В фильме «Личное» 2009 года он носит свитера и головные уборы с символикой этого университета. Роскошная женщина, гениальная актриса Мишель Пфайффер, потрясающая запредельно эмоционально сыграла безутешную и опустошенную вдову. И грусть в ее глазах настолько естественна, что удержать свои эмоции, глядя на нее, крайне сложно. Интересного яркого героя сыграл новичок кино Спенсер Хадсон, раскрывшись в роли глухонемого Клея, а также оскароносная Кэти Бейтс в роли Глории, матери Уолтера. Если вы любите по-настоящему пробирающие до самого сердца фильмы, если вы способны к сочувствию и сопереживанию, уверен, вы фильм «Личное» 2009 года оцените и полюбите всем сердцем. Что? Моя мама любит тебя. Не понимаю. Моя мама любит тебя. На, лучше напиши. Что? Фильм «Личный», сюжет. Это история взаимоотношений молодого парня, ищущего справедливости, и взрослой женщины, понесшей утрату. Будучи молодым и перспективным спортсменом-борцом, Уолтер, Эштон Катчер, все же бросает тренировки в связи с трагически сложившимися семейными обстоятельствами. Он возвращается обратно в город, где провел детство, чтобы поддержать свою мать Глорию, Кэти Бейтс. У парня погибла родная сестра, которую безжалостно убили. Вместе с тем, Уолтер горит желанием докопаться до истины, потому как убийца до сих пор не найден. Молодой человек и его мать посещают реабилитационные курсы для людей, потерявших близких. Однажды на очередном сеансе он знакомится с женщиной по имени Линда, Мишель Пфайффер, которая намного старше Уолтера. Друзья по несчастью сближаются, и Уолтер узнает, что Линда потеряла мужа в пьяной драке, но виновник смерти не получил должного наказания. Они решают объединить усилия и влюбляются друг в друга. Я знаю, что намного старше тебя. Я знаю, что я неудачница, но... Прости. В фильме «Личное» 2008 года отлично поднята тема того, что людей объединяет общее горе, общая месть за своих близких людей. Очень психологически тяжелый фильм, рекомендую всем любителям жанра. Фильм «Личное» моментами нудноват, что вполне ожидаемо, учитывая то, какую тему обыгрывают в фильме Мишель Пфайффер и Эштон Катчер. Странно было бы надеяться увидеть нечто более веселое. Смотреть его стоит тем, кто не прочь поднапрячь мозги, включить эмпатию и готов сопереживать героям в постигшей их трагедии. Я не убивал ее. Ты ударил ее ножом, потом кирпичом, потом сжег ее тело. Только я был добр к ней, не то что остальные мужики в баре. Ты убил ее. Она не разрешила проводить ее тем вечером. Я был
ее другом. Я хотел помочь. Создатели фильма «Личное» 2008 года показывают, как можно преодолевать трудности, горе, как научиться жить заново в этом временами безжалостном мире. Фильм не просто о переживаниях утраты, но и о преодолении чувства мести и ненависти. Фильм «Личное» – одно из немногих исключений из правил, когда не следует обращать внимание на неброское название, невнятное описание и тот факт, что картина так и не стала по-настоящему массовой. О ней мало кто слышал, еще меньше смотрели. Все это картина с успехом компенсирует показом зрителю личных проблем героев Эштона Катчера и Мишель Пфайффер, которые крайне жизненны и способны настичь любого человека. А я подумала, что если кто-нибудь будет рядом, может, я не стану так сильно жалеть себя. Подумай. Ты пойдешь со мной? Эштон Катчер талантливо воплотил образ убитого горем и просто потерянного в этой жизни человека. Его специфичная борцовская походка, простые движения и усталая гримаса не позволяют усомниться в том, что герой всю молодость провел в борцовском зале в постоянных тренировках. Большая часть чувств и драматизм ситуации в фильме «Личное» 2009 года передаются именно через взгляды в никуда главных героев. В фильме «Личное» вроде случайно звучит вопрос: ты можешь снять маску? Но он является ключевым не только в жизни героев фильма, но и в жизни каждого из нас. От ответа на него зависит сюжет жизни и с кем мы разделим свое личное. Я знаю, что могу позаботиться о тебе, если ты позволишь. И я знаю, что ты будешь добрым со мной и Клеем, если захочешь. Просто я хотела, пока ты не уехал, рассказать, что я чувствую. Только и всего.